Синонім ранку це сніданок. Тому сьогодні ми вирішили завітати на кухню. Будемо вчитися готувати, мабуть, одну з найвідоміших та визначніших страв, які вигадала людство. Будемо готувати італійську піцу. Майстер-клас буде проводити нам професійний пицейова. Вітаю доброго ранку. Доброго. З чого ми починаємо? А, як працювати з тістом відразу? Тісто готується із твердих сортов пшениці. Це мука фаріна, Реп капута. В нього входить мука, вода, дрожжі і все. больше ничего. Мы заздалегить подготовили тесто, с которого будем готовить власне, сегодня пиццу. Оно уже простояло 6 часов, сколько потрібно. Да. А, то же мы можем начинать, на самом уже готовить спосередньо нашу пиццу. Да, можем с вами готовить. После того, как наше тесто уже выстоялось, после 6-7-8 часов, оно готово уже к производству. берем шарик теста, раскатываем его вот также на кукурузной муке. Я вам сейчас одним дам для вас для себя. Я вам покажу, как это все происходит, как оно рассказывается. Мы берем шарик теста, окунули его в муку с одной и с другой стороны, После чего э, шар, шарику этому придаем плоскую форму, но придаем его таким образом, чтобы у вас получался порт. Туриканти, он должен у вас сюда оставаться. Будем работать классично. Чья есть ваш фирмовый? Всякого... Сделаем обычную классическую пиццу, это маргарита, то есть это классика. Использовать мы будем соус томатный, это помидоры пилати, они перебиваются добавляется базилик и соль и все, тоже никаких жиров, ни масла ничего нет, вы берете соус, выливаете наносите на тесто, но также наносите вот на его потом. пожалуйста, оставляете полтора сантиметра ну, выливаете на мм. да. центр. Центр. центр полностью все выворачиваете берете и размазываете и оставляете борт белым Все, обратно. Берете моцареллу И равномерно ее также раскладываете на пиццу. Традиционную пиццу готовят на дровах. Вот у нас тут они есть. Температура, насколько я бачу 400-430 градусов. 400-430 градусов. Да. При этой температуре выпекается печка. Пицца. Давайте ставите. Есть лопаты некоторые. Есть лопаты для того, чтобы забрасывать пиццу. Как это происходит? Вы берете пиццу, сначала вашу заброшу, а потом вы уже мою. Вы ее забрали и в печь. В печи она находится не более 90 секунд. Выпекается в среднем 60 секунд, 90 не больше. Есть другая лопата, которая вы крутите. Пицца вращается один раз. Вы ее забросили, у вас одна сторона поджарилась. Вот вы сейчас увидите, видите, она уже коричневая. Вы подбираете обратно, разворачиваете белой стороной, на то же самое место вы ее ложите. Пицца готова. Ну, у вас получилось немножко в форме яблока. Да? Ось, власне, піца і будова залишається лише скуштувати, дізнатися, чи вийшла в мене приготувати справді неаполітанську піцу. Це була країна онлайн, країна така, як вона є. Ми На наступне включено. Хочете поділитися своїми досягненнями з усією Україною?